И всем привет, с вами я ВП, на канале ВП Игра в игры, или просто ВП, можете меня так и так называть. У меня хриплый голос, из-за этого у меня такой ужасный, но я попытаюсь его исправить. Всем будем играть в Мегамена, погнали. О, капец, давайте уже начнем. Я начало пропустил, потому что я ехал в автобусе до больницы. Мне нечего было делать, я решил пройти уровень чайно, а потом решил, как сказать, вам вернуться на канал. Я не забыл про него. Я решил вернуться, когда у меня починит телефон. Я думал, это скоро будет. Но, как вы поняли, нет. А чё? В смысле? А чё? Ты там? А вот стреляет. Окей, погнали. Чё? Блин, капец. Чё вы меня заставляете прыгать? Чё? Они заставляют меня прыгать. Мы каждый серии будем проходить уровень. Иконуться, что? Да чё? Погнали. Так, я просто решаю застыкать их. Камни падают? Да, падают. Откуда я это понял? Мы вначале уже от них умерли. Капец. Ой, это кто там? Это каменный человек? А, нет, это бот. Потихо. Погнали. Он даже не прыгает, это хорошо. О, капец. Ай, ну капец удобно, да. Ну, спасибо, игра. Что? Не. Так, это вот так, значит, работает. Я вообще не ожидал этого. Окей, погнали. Полетели. О, давай. Кстати, FireFire теперь не буду снимать, пока что на телефоне появится. Он будет хороший, монтаж будет. А сейчас я решил просто снимать для вас что-нибудь. Прохождение игр. Я это и думал, когда только создал канал. Ну, а что-то подумал. Я же лентяй, нафига мне это делать? Мы же лентяи. Так, это нафиг не нужен. Да, я собрал, но мне она не нужна. Я не хочу. Что? Она через текстурки. Ёкарный. Собираем. Не. Так, идея. Вот просто. Вот со скоростью света. Да. Со скоростью света. Полетели. Ладно, побежали. О, вот это. Ой. Он кидается камнями. Мам, он кидается камнями. Убей его. Я с этим могу никто сказать, какой мне друг сказал. Короче, как-то лиса сидит на трубе, думает о смерти. Труба взрывается, Газпромбанк, мечты сбываются. Ладно, мне просто нечего сейчас сказать. Удобно сделали. А мне надо. Гений Вова. Ну прям гений ВП. Что могу еще сказать? Падаем, забираем вещи. Как я давно не был на канале. Я уже про все забыл. Ну нет, я про ничего не забыл. Смычение. Тяжело ютуберам. Ну вот я еще начальный. Да, совсем спасибо за 12 подписчиков. Я вот этому числу офигела до сих пор. 12 человек. Это... О, можно я сломаю? Нет, я не могу сломать, обидно. А что это за капсула? А я хочу туда. Чё? Стой! Там было что-то на бонус написано, типа. Я не успел прочитать. Это что? Пружинка?
Что это? You get sprint mechanical. Ебануться, мама, менять оружие теперь. А можно вот так, нет? Полетели. О, да. Офигенно. Просто офигенно. Мне нравится. Все, погнали. Я только с этим оружием. Давай, давай. Ну что ты не достаешь? А я тоже не достаю. Окей, не, вот он... Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Идти на драку? Не. Хо-хо-хо. Вообще паркурист. Просто. И мегаманчик. Погнали. Все, погнали. Все, забираем. Погнали. Убиваем его. Всё. Кстати, нам может пригодиться до босса, если он тут будет. Но там же показывали его в начале. Ну, я думаю, он будет. Но если показали, ну это же Мегамен. Он был всегда. То есть тут не будет, то я скажу, это не Мегамен. Это Мегапук. Что такое говно? Хопана. Что? Нет. Нет. Блин, мне че хп где-то восстанавливать. И как я должен туда попасть? Ладно, пойду вниз. О, прикольно. О, да, надо собрать себе 2. Это что у нас тут? У меня экран не такой же. С этим экраном что-то проблем, но какой-то больших телефонов, что ли, сделан. Но, кстати, весит он очень мало. Знаешь, сколько он весит? 200 килобайт. Вы его все можете скачать себе на сенсорный телефон. Прям любой человек. Да так не, да давай. Я сейчас разнесу. Иконус, ну все. Да, вообще имба оружие против басов. О, басов. Бас. О, еще. О, погнали. Хеонбот. Хайбол. Хоутбол. Хобот. Да, нормально. Не, ну мне игра нравится, она прикольная. Я всегда буду ее снимать с PC. Потому что телефон говном стал до меня. Скоро новый телефон будет, я буду снимать ок, там ФНФ. А чё они все проснулись, я не понял. Спать, блин. Шо? Вы не офигели? Я замерз. Зимник. Ай, говно. Капец, спидран. Можно мне сейчас включить музыку? Ну даже монтаж закрыли. О, кстати, вот удобно оружие вообще против всех врагов. Просто удобно. Вот сейчас тут удобно, да. Он тебя убить? Нет. Конечно. Ну что, я сейчас просто их всех разнесу. Бежим. Хоп. Хоп. Все, чё? Ничего? Чё? Да как я не долетаю? Блин, это тяжело. Окей, полетели. Я думаю, просто его пропустить. Они уже надо. Они еще и назад идут. Ну, красота, блин, какая. Они везде тронут. Все, мне конец. Я там сейчас. Меня убьют. Нет, все, сосите. Вкусно. Только жалко мало. Я допрыгну. Че, я с верточки? Нет, она вблизи идеально. А вдали? Как вам сказать? Стальки... Ну, она тоже нормальная, но не знаю. Мне по душе больше вот то оружие начальное. Вот это она именно, что вблизи вообще идеально. Спитан, погнали. Не, ну вообще... Ну, в принципе, да, она удобна. Так, чё, окей, погнали.
Чего? Не, все, всем пока. Я обиделся. С этим я сейчас экран залагал, за это у меня бежал только в одну сторону. Да, да, спасибо. Газпромбанк, мечты сбываются. Да, блин, ты уже надоели бегать за мной. Я как будто маленький был, когда хочешь стать типа взрослым, понтоваться, такой самый крутой. Просто такой идешь, такой. Так, короче, я купил вейп, и сегодня мы будем курить его. А, это же этот Карвал Курито. Я не придумал больше никакой. Так, все. Погнали. Хика, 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 хика. Икануться, вообще видели, паркурист. Кстати, чуть не один раз не проиграл. Все, всем пока. Идти в жопу мира или в жопу Казахстана? Конечно, в жопу Казахстана. Ну чё, пацаны? Да как? О, все, пацаны, я ударил их неси. А как? Что? А тут что ли опять способности на каждом левеле дают? Спасибо. О, паркур. О, прикольный. Нет, говно. А, я что ли стану кому-кого? О, что это? You can sprint ball. И что это? И что? О, я теперь Соник. Смотрите, я Соник. А как это работает? Стоп. А, вот так что ли? Нет? Да-да-да, если я возьму это, ты же... Я теперь могу стать какашкой. Да, вот прикольно. Погнали. Или это Doom? Или Мегамен? Я чуть понял, что с Doom там тоже давались новые этапы, где ты мог из-за этих этапов ты мог пройти уровень. О, вообще. Зачем? Почему-то затевается. На кассе обижается. За то, что я такой... Ладно, я не буду говорить Джейнджер шутки. Извините, но вы еще маленькие. Не поймете их. Да. Ой. Что? Мне заскамили. Ну чё? Ладно, полетели, в принципе. А как это, стоп? А как это работает? Я не понимаю. Это тупой, кажется, слишком. А как это работает? Я не понимаю, я тупой. А можете сказать, пожалуйста? Я тупой. Почему? Почему так обращаетесь со мной? Я не могу, я тупой. Да вы чё? Да вы наели, чё я обиделся на вас. Так, давай. Чё это? Я тупой. Вы понимаете, что... А я понял, в принципе, нет, я не понял. Ну ладно. В принципе, не обидно. Вот так. А может быть, надо резко назад и вот так? Видите, вот так, в принципе. Нет, говно какое-то. Невозможно, это возможно. А если здесь это ты же? А. Фу. А если так? А, я же высоко могу прыгнуть. И чем это мне поможет? Я же так, я тупой. Нет, я тупой слишком. Вы можете мне помочь, а? Так, вот я слишком тупой, вот надо вот сюда встать и... Не? Вот там может что-то есть, да нет? Чё это? А как это? Стоп! Я не понимаю.
Нет, это, кажется, невозможно пройти, пацаны, как думаете? Или я тупой слишком? Или я правда тупой слишком? Из-за этого... А она... Стоп, по-моему, это какая-то ловушка. Ага, она не идет вперед, она именно что назад. Вот на одной надо остаться. Да. А, да я, конечно. Я понял, как это проходить. Ну, конечно, да, с этой попытки, пацаны. Но это самый легкий. Чего это нас нужно-то? Окей, погнали. Да, конечно, заранее. Вот я понял, пацаны, все, мы пройдем это. Погнали. Yes, да, пошли мы. Так, окей, давай заново. Это же ты? Ты же наш, это же ты же. Я говорю, ну да, здрасте, да. Он говорит, слушай, блин, жалко, внучки нет, сейчас с тобой сфотографировался. Я говорю, ну давайте я видео привет и передам. Он говорит, ты вообще меня слышишь? У меня вообще нет внучки. А, это ловушки? Я понял. Нет, я не понял. А, ёкарн, давайте посмотрим. Она вот тут появляется и все. Я не понимаю, она вот тут, что ли? Вот это и назад? Да, назад. И потом вперед. Все, я понял, в принципе. Это север. Они накурились, остались, может, какая-то хрень произошла, свет какой-то. Ну, понятно, что авария произошла. Ну, конечно, да. Не, ну тут самые легкие задачи. Конечно, во, куда ты дуб. Ты очень долго моргаешь. Из машины выходит человек, пацан говорит, блин, мне все, мне пиздец просто. Меня пахан просто меня убьет. Просто убьет. Я взял машину в Кагалык и еду в свой дом тусоваться. Что? Как я не прыгнул, блин, обидно. Ладно, это, в принципе... Вот эти папки. Папки? Нет, не папки. Я бы сказала, типа, депрессия, что мой папа уехал. Ну, вы знаете, куда уже? Прям. Просто такой маленький намек, все. Вы знаете, что у нас сейчас происходит на России? То даже вам не буду говорить, вы умненькие мои такие. Да вы знаете. Нет, не из-за этого. Даже не из-за того, что у меня телефон слабый, говно. Я просто перестала снимать из-за того, что мне было скучно. Мне нечего было снимать. Ну что мне снимать? А сейчас я вспомнил детство. Я играл в это в 5 классе. Когда все шли в столовку. Кстати, я скоро хочу сделать новый проект. Называется Бомбинтон. Мы с другом начали играть в Бомбинтон. Это из этого проекта называется Бомбинтон. Есть! Наконец-то! Чё за... А, я понял, это такая ловушка, да? Да, она легкая. Не, ну это уже тяжело. Не. I saw you, don't leave me. Вы знаете, что меня бесит больше в шорсе? Вот такие ролики, где там говорится I saw you, don't leave me. Там дальше я нифига не помню. Там что-то говорится, типа... О, весна. Бежим, спидран по моей... Язык хомячка, погнали. Сейчас бесит он меня. Вот просто их легче убить, все. А зачем мне прыгает и син смерч? Да кто так недоверхний? Она меня бесит. Мне больше нижний бесит. Ну, конечно, я сразу упал, да. Так, спидран. Я не понимаю, как они появляются заново? Сразу вниз упали. Давай, стреляй.
ты туп... О, оказывается, это говно можно поломать. Сейчас у меня не бесит уж вот эти дауны. О, так, сейчас надо вот просто взять и пал. Что ж я не падаю? На. Ананасы. Так. Знаете, что когда ты упал и такой, нет, я не упал. Я сейчас смог сдохнуть. Ну, ладно, я не лох. Так попробуй сделать лазер, я б тебя убил сразу же. Конечно, упасть надо. И заново падать. Вот капец, это тяжело. Я играю на изи. Просто уже ролик идет. Сколько он идет? 20 минут, пацаны. Ну, я думаю пройти этот уровень. Погнали. Я готов. Ой, да, это весело. Да ты 20 минут снимаешь ролик один. Да, люблю такой контент. А потом у тебя хобана, памяти уже нету. Тю-тю. Вот это минус. Так, погнали. Честно, он же бесишь, честно. Ну почему такие бесячие мобы? Ай, честно, вот я не хочу. Да! Все, пошел отсюда. Пошли все. Я сейчас могу убить. Я его убил. Пошел отсюда. А почему я не могу забрать? Я все хочу забрать. Эй. Вот. В принципе, мне туда не надо. Оба-на! Сразу с первой тычки убиваем. Вот так. О, да. Ай-яй-яй, да как я упал? Обычно. Как я упал? Обычно. Я уже себя сам смешу, блин. Потому что это... Как говорится, кринж. Я, кстати, не понимаю, я тупой, да. 12-летний пацан тупой не понимает, потому что они тиктокеры, идите все в баню, тиктокеры. Я не обзываю тикток, мне он просто не нравится. Не знаю, что оно... Я раньше сидел в лайке, мне кажется, он получше будет. Когда, знаете, что я помню, мне говорили друзья, там, типа, голые девочки маленькие, там, раздеваются, снимаются на камере, о, да. На самом деле, там тиктоки обычные ролики, как и эти, говорю, про лайк. Лайки такие же ролики, как в тиктоке, просто снимать там тяжелее, когда я это понял. Там немножечко неудобный интерфейс, ну, и все. И я различий больше не заметил. Ну, конечно, решили сделать мне головойку, да? Спасибо, блин, ну, конечно. Опять сдохнем на этой голове. Надо сюда было прыгнуть, я понял? Вот зачем вы делаете вот эти тупые головоломки? Где я тупой? Надо до конца просто дойти. Так, все, это последнее. Все, последняя попытка. Я почти, ну ладно. Честно, вообще долго уже идет ролик, но хотя бы вы будете смотреть долго. Все!
Наконец-таки, босс. Я сейчас убью. Просто иди сюда, боссяра. Ты мне столько нервов убила. Чё ты мне показываешь? Да мне пофиг вообще. Иди сюда. Ну чё ты мне покажешь? Сюда. Чё, ты не уважаешь Россию? Ты не уважаешь Россию. Ты умираешь. Все, пока. Да, есть! Мы это сделали, пацаны! Есть! Мы прошли этот тупой 2-й уровень. Осталось еще раз, 2, 3, 4, 5, 6. 6 уровней осталось. Капец. Ладно, с вами был ВП. Всем пока.